Алый птицей рассвет будет небеса, и скликаются в ответ птичьи голоса. Тихо падает с небес в воду алое перо. Белой птицы новый день прилетел во след, спряталась за лесом тень, заструился свет. Тихо падает с небес в воду белое перо. Черной птицей вьется ночь, гасит все огни, суету уносит прочь, отпуская сны. Тихо падает с небес в воду черное перо. Где-то радость, где-то грусть, где-то есть покой. Снова перышки парят в небе надо мной. Тихо падают с небес день за днем, за годы год. Вот у меня еще есть исполнительница моих песен, самая моя любимая, дорогая моя Рада Рай. Потому что с нее и началось как бы мое песенное творчество. И до сих пор вот настолько многое нас связывает. Я даже не знаю, почему. Но, например, вот это стихотворение, которое я писала, я писала как песню для нее. Но, к сожалению, нет до сих пор музыки такой, которой хотелось бы. Вот, и поэтому я сейчас хочу показать песню как в ее исполнении. Рада-рада, если хотите. Да, хоть посмотрите. Да, давайте. Это вот тоже стихотворение, после оно стало песней для Рады Рай. Но все равно оно у меня было опубликовано в тростиночке, чуть в другом виде. А куда-нибудь кривая да выведет. И когда-то, наконец, повезет, так не будем делать умные выводы или глупые, кто их разберет. А когда-нибудь удачу догоним мы, пусть нелегок будет путь и далек, а дороги и кривые нам дороги, было б скучно на земле без дорог. Эх, привычка наша русская вечная, все невзгоды на ненастье валить. На природу обижаться нам нечего, надо просто научиться любить. Это небо, что порой не ласково, эти травы, что мы топчем давно, эту жизнь, да все равно распрекрасную, ведь другой нам на земле не дано.